с машиной? Ничего страшного. Хотя, как бы, ну, нихуя себе. Мы выполним любой приказ. Мы готовы на это. Мы готовились, готовимся и будем готовиться всегда. Те, кто были последними, скоро станут первыми. И те, кто были унижены, возвысятся. Он слишком уверен в себе. И за это его откровенно не любят. Почему? А он не скрывает, что ему тут никто не интересен. Что-то я устал. Давай не будем все болты закручивать. Думаешь, так можно? Конечно. Из-за нескольких болтов ничего не будет. Ну да, наверное. Ну не доделаю несколько швов. Не развалится же все из-за меня одного. Заебал этот советский автопром!